хочу поделиться с вами такими важными пред- и посттренировочными аспектами, как разминка и заминка, или же растяжка. Я расскажу, как правильно ее выполнять, зачем ее выполнять и каким последствия, если этим пренебрегать. Желаю вам приятного просмотра. Поехали! В целом, разминка позволяет простимулировать приток крови к задействованным мышцам, разогреть их, помогает подготовить дыхательную и сердечную систему к нагрузкам, плавно увеличить рост пульса во время разминки примерно до 60% от максимального, плюс-минус 100 ударов в минуту, увеличение общего тонуса организма, помогает перестроиться на тренировку, значительно уменьшить вероятность травмы. Многие новички думают, что хорошая разминка отбирает силы, и они смогут устать, и хуже выполнить свою основную тренировку. Это самое опасное заблуждение, чревато травмой. Достаточный разогрев мышц нужен всегда. Есть общие и специальные виды разминок. Общую мы проводим в легком темпе на разогрев всего тела, снизу вверх. Специальная же в данном случае, а ее мы проводим после общей, сводится к тому, чтобы повторными движениями из общей разминки мы еще выполнили 2-3 дополнительных круга разминки на те мышцы, которые будут задействованы в этой конкретной тренировке. Не нужно сильно активно махать частями тела, не тратьте много энергии, но и не делайте разминку слишком вялой, ищите золотую середину. После нее вы должны войти в тонус и быть готовы к основным упражнениям, а не быть уставшим или же наоборот не разогретым. Выполняя незамудренные движения из видео по 8-12 повторений спустя 7-10 минут после завершения разминки, у вас не должно быть большой задышки, сильных выступов пота, а пульс плюс-минус должен достигать 60% от максимума. Вы должны чувствовать себя разогретым и мышцы на ощупь слегка теплые. На мой субъективный взгляд и по мнению многих опытных спортсменов следует избегать следующих движений ввиду их высокого риска травмы. Первое. Избегайте все слишком резкие движения, будь то наклоны или махи частями тела, все необходимо выполнять плавно и не слишком быстро. Второе. Избегайте вращательных движений головой, вполне хватит наклонов и поворотов. Уделяйте особое внимание всему плечевому поясу, локтевым суставам, запястьям, тазобедренному и коленным суставам, голеностопу. Они наиболее подвержены риску травмам в нашем с вами деле. Часть вы уже видели на экране. Начали мы сверху вниз. Шея, наклоны и повороты без вращений, 3 типа вращений кругов разных диаметров на плечевой сустав, затем вращение в разные стороны локтевыми суставами, пару активных движений на грудные мышцы и вновь махи на плечи. Затем перешли к запястьям во вращениях в обычном и обратном замке, как показано на видео. Далее пошли вращения в бедренном суставе в обе стороны поочередно, различные виды наклонов вперед и в стороны, прогибы назад, все это подготавливает мышцы пресса и поясницу, а далее следовало интересное упражнение для легкой нагрузки и растяжки мышц пресса, когда мы поочередно противоположную руку и ногу, стоя, откидываем одновременно назад, вращение в коленных суставах в разные стороны. Также для коленей еще не показал полезное разогревающее упражнение. Придерживаясь рукой за опору, стоя ровно, поднимите согнутую в колени одну ногу и вращайте частью ниже колена в обе стороны поочередно. Затем идет, стоя на одной ноге, можно придерживаться, вращение в тазобедренном суставе. Далее пошли вращения в голеностопе. Подобные наклоны назад разогревают все мышцы ног. Также можно провести легкую, плавную, динамическую растяжку, как на видео. Выполните подъемы на икры в малом числе повторов, можете присесть несколько раз, сделать перекаты с ноги на ногу. Далее, если есть возможность, используйте любой жгут легкой степени натяжения, либо же выполните движение с небольшим весом, гантельки 0,5-1 кг.
Далее можно выполнить бег на месте, прыжки на скакалке около 1-2 минут и сделать по одному подходу в маленьком числе повторений упражнений, которые вы планируете провести на тренировке. Все показанное можете взять в свой арсенал и дополнить его или же заменить. Помните, чем тяжелее ваши тренировки, тем более грамотная и достаточная по нагрузке разминка должна присутствовать у вас в арсенале, что убережет вас от получения травм.